Он называл ее Третьей Софией после Константинопольской и Киевской. 40 лет назад в Риме был освящен Собор Святой Софии. Его построили благодаря стараниям патриарха Украинской греко-католической церкви Иосифа Слепого. Там же в Риме он создал Украинский католический университет и памятник Тарасу Шевченко. В Италию Слепый приехал по личной просьбе Папы Римского, а до этого 18 лет провел в тюрьмах и лагерях. Возвращаться на родину советские власти запретили ему навсегда. Они из фактах и жизни иосифа слепого в материале лысого кулек сентябрь 1963 года второй ватиканский собор здесь не приняты аплодисменты но появляется патриарх украинской греко-католической церкви и две с половиной тысячи иерархов встречает его овациями после 18 лет каторги и ссылок иосиф слепой на свободе до нас в барак пришел узбек подтягивайте такие знаете до сети был вдягнутый так аккуратненько и запитал то тут есть Франко. Ну, я подошел, ему сказал, что я. И он говорит, что ты пойдешь со мною такой ломаной русичкой пойдешь со мной до Большого Попа. Тогда Петр был малолетним политзаключенным. Вспоминает, как даже в фуфайке и валенках Иосиф Слепый исполнял церковные требы, исповедовал и отпевал. Как ученый собирал насекомых, делал из животных, водившихся в Сибири, чучело и отсылал в Украину. Как рядовой зэк, что пал мешки в холодном бараке. Когда я до него подошел, То десь так, знаєте, я відчув то співчуття і то батьківське, бо я фактично був сиротою з вісьми років. И мы уже получали чисто на темы нашей табери говорить. Если бы не поддержка патриарха, говорит Петр, не пережить ему, 15-летнему узнику, 5 лет каторги. Бо были же случаи между нами, чтобы люди не витримували тих знущань, не витримували той страшной каторги, рубали собі руки, рубали собі ноги, чтобы только Хочу один, якийсь, тиждень, две недели побути в Шасти. Сотрудничество с немецкими оккупантами, шпионаж в пользу Ватикана, предательство Родины. Вот что приписывали Слепому. Но настоящая причина ареста – католический сан. Советская власть предлагала ему место митрополита православной церкви в Киеве. Отказался. И поехал в край вечной мерзлоты. Когда семь лет назад в стене одного из львовских домов обнаружили тайник с письмами Слепого, адресованных сестре общины Святого Викентия, Герарда Крупа сразу взялась их расшифровывать. Я чула ще з дитинства, і коли в 63-му році його випустили на волю, то мої батьки пошепки сліпого випустили. Там говорила, я тоді навіть не розуміла, штимула що, що невидюще якийсь. Болі сотні тюремних послань, полних загадок і шифров. К примеру, в этом письмі патріарх просить прислати йому під видом лікарств інгредієнти для ізготовлення міра. Це масло позже вона святіла здесь же в тюрмі. А потім цікаво, що через якийсь час, коли він це зробив, він пише листа. Каже, відсилаю назад эту оливу, не знаю, чи вона мені на страстный четвер так написал, я, її назад, не знает что правдива В январе 1963 года патриарх неожиданно стал свободным человеком. Приказ о помиловании зачитали специально перед шеренгой заключенных. Слепый недоумевал, ведь своей вины не признавал и о свободе не просил. За него это сделали президент США Джон Кеннеди и папа римский Ан тринадцатый. Хрущев, желая смягчить отношения с Америкой после Карибского кризиса, согласился но с условием – слепый в Украину не вернется, и шумихи вокруг его освобождения не будет. Освящение собору Святой Софии в Риме 27, 28 и 29 вересня 1969 года. В Риме он построил собор Святой Софии, основал и возглавил Украинский католический университет. После 18 лет лагерей патриарх в свои 70 с лишним спешил наверстать упущенное время. Объездил все страны, где была украинская диаспора, чтобы объединить верных греко-католической церкви. Та встреча в детстве изменила судьбу Бориса Гудзика. Без, скажем, Постаті патріарха Йосифа я собі не уявляю свого життя. Я хотів баскетбол грати, знаєте, жити нормальним, таким, яким спокійним, вигідним американським життям. А його приклад, його віра, що в Україні прийде свобода, заставило групу молодих людей з різних країн думати по-іншому, готуватися на час цієї зміни. Это уникальное фото прощания с украинским патриархом. Иоанн Павел II на коленях перед гробом Иосифа Слепого. Хотя по церковным канонам высший пасану не должен преклонять колени перед низшим. Это крипта собора Святого Юра во Львове. Здесь покоится патриарх Иосиф Слепой. 25 лет назад его похоронили в соборе Святой Софии в Риме. Тогда последняя воля главы УГКЦ быть погребенным на родине в Украине была неосуществима. И только после посмертной реабилитации забальзамированное тело Слепого перезахоронили рядом с гробом его учителя и наставника Андрея Шептицкого. Леся Вакулюк, Наталья Неделька, Игорь Антонюк. Подробности. Телеканал Интер.